на небольшом ремонте Грифон. Выгорели только вот эти 3 транзистора, я их уже заменил. Так как у меня оказались только 3 таких, я заменил только, соответственно, одно это плечо. Эти целые. Теперь, если мы ее включаем, у нас идет большое потребление тока, но мы смотрим, что у нас управляющее напряжение на одной ноге такое, на одной ноге вроде как хорошее. Сейчас я попробую посмотреть цепь между этой ногой и управляющими ногами этих транзисторов, или же, возможно, проблема в самой ней. Не знаю, будем смотреть. Итак, проверка с включенными цепями от микросхемы. На одной ноге выход, на другой ноге выход. То есть они идентичны, то есть проблема не в микросхеме, а в усилительной цепи до этих транзисторов. Сейчас будем ковырять. Итак, усилок Грифон вот такой. Заменены 2 транзистора, которые стоят между выходными контактами тельки и на одно плечо. Теперь иногда работает, иногда вырубается. Ну, точнее, идет жесткое токопотребление. Я вот так вот, при движениях это происходит. Я ее сейчас вот так вот пошатал, погнул. Вот сейчас вот я ее погну. Мы ничего не видим, но я сейчас видел еле заметные искорки вот здесь вот где-то. Или здесь, или здесь. Опа, ушел. Все, вот он потребляет ток, мы его вырубаем, пока не выгорели транзисторы. Сейчас буду смотреть вот это место, такое ощущение, что вот где-то здесь одна обмотка коротит на другую. Соответственно, одно из вот этих плеч начинает работать короткое замыкание. Сейчас проверим. Итак, вот эти 2 обмотки выпаяны. И вот здесь сейчас опа. У нас оголенная обмоточка. Так, контачила она где-то вот здесь. Моноблок закрепляют на корпусе сабвуфера, туда-сюда вибрации. Вот это вот ничего не закреплено, все вот так вот болтается. Вот эти вот болтаются. И вот эти вот болтаются, как итог. Выгорели вот эти транзисторы. И выгорели вот эти 2. Вот эти, 5401. Оба пара. Вот они лежат. Аж треснутые даже. Итог заменил 6. 3205. 9. 3205. Заменил эти 2. Вытащенные из кикса. Сейчас залатаем. Вот так я залил клеем. Сейчас их впаяю. И сверху еще все облью клеем. И вот эта изоляция, соответственно, передвинута наверх. Под ней клей. Вот так вот я залил, не пожалел клея. Везде. Все витки. Все, что отходит, залито. Таким клеем остался от приклейки губы и колпака. Будем надеяться, что все нормально. Усилок играет. Перегруз. Это вот я маленькой громкости набалтываю. 140 Вт он жрет. Кто хочет посчитать, 21,5 вольта, 4 Ома нагрузка. Вот нагрузка.
греется. Работает. Сейчас вот так оставим, поработает. И будем уверены, что он точно исправен.